Привет, друзья! Почему люди чихают? Всем людям кажется, что этот вопрос очень легкий, но на самом деле не каждый сможет на него ответить, не говоря уже о том, чтобы объяснить. Так что же заставляет людей чихать? Если вы просто чихнули, то, наверное, есть какое-то раздражение или щекотание внутри вашего носа. Чихание – это способ вашего тела устранения раздражений в носу. Когда внутри вашего носа появляется маленькое щекотание, это сообщение отправляется на специальную часть вашего мозга, которая называется центр чихания. Он, в свою очередь, посылает сообщение всем мышцам, которые должны работать вместе, чтобы создать удивительно сложный процесс, который мы называем чиханием. В этом процессе задействованы группы мышц, такие как мышцы живота, мышцы груди, мышцы диафрагмы. Это большие мышцы под легкими, что заставляют нас дышать, а также мышцы, которые контролируют голосовые связки, и мышцы задней части горла. Не нужно забывать и про мышцы век. Вы же знаете, что во время чихания глаза закрываются. Всю эту работу контролирует чихательный центр, чтобы все они работали вместе и только в правильном порядке для выведения раздражений, вылетающих из слизистой носа. В процессе чихания крошечные частицы вылетают со скоростью до 160 км в час. Большинство того, что может вызвать раздражение внутри нашего носа с последующим чиханием, это всеми нам знакомые, такие как пыль, холодный воздух, перец, пух и так далее. Когда вы простудились, в носу появился вирус, который сделал ваш нос временным домом, где он существует и вызывает много отеков и раздражений. У некоторых людей процесс чихания вызывает аллергия, то есть они чихают, когда подвергаются воздействию с определенными вещами, такими как шерсть животных домашних любимцев или пыльца, которая исходит от некоторых растений. Если вы чувствуете, что собираетесь чихнуть, но процесс где-то теряется, попробуйте обратиться к яркому свету, такому как солнце или лампочка, но не нужно смотреть прямо на солнце. Смотрите так, чтобы какое-то время можно было наблюдать яркий свет, и тогда вы точно чихнете. Здоровья вам и до новых встреч на канале Элементарно Шоу!